Ребята, всем привет, с вами Вито. Сегодня мы поедем спасать красавца. Это 1985 года Mercedes 500 SEL V126. Он стоял 10 лет. Мы находимся, кстати, в штате Невада. Это, ну, пустыня, здесь очень жарко сейчас. Вот, машинка эта стояла, значит, 10 лет. То есть... И сейчас она продается, поэтому мы, наверное, поедем, заберем ее и спасем ей жизнь. Вот. Я еду, я сейчас жду друга, вот. Сейчас он придет, и мы вместе с ним поедем. Вот. Так что надеюсь, что мы купим этот автомобиль, довезем его домой. И, короче, я не знаю, даже он запускается или нет. Узнаем, одним словом. Вот. Но история такова, что некий дедушка 10 лет назад... Ну, ушел с этого мира, вот, и поэтому машинка стояла 10 лет, вот, и сейчас у нас есть возможность поехать туда, забрать ее и восстановить, дать ей вторую жизнь, так что наслаждайтесь, поехали все вместе. That's crazy. Very cool. Oh yeah, this one is a long body too. It's in the wall. Yeah. I have a 79 at home and oh, shit. I was sitting for 7 years and we got it to fire up. Couple weekends ago. Oh, I bet you get this one to fire. You need to clean the battery, though. Definitely. Yeah. That's cool. Yeah. 05. That's crazy. Let's try to fire it up right now. Drive it home like this. I don't think they have a... What? Battery. There is a battery. But... It's a nice Jeep. Oh, thank you. I had this same kind of Jeep when I was pulling out of my garage with my hood up like this, and I didn't think it would hit it. Bent these brackets and everything. Bent the hood a little. Awesome. Yeah. Great car. That'd be so awesome if we can start this thing up now. Let's drive it home. It's a long body too. That's crazy. It's got sunroof. Yeah, I'll buy it either way, whether it's... Yeah, it's awesome. That's awesome. Look at this big vacuum booster. That's crazy. Used to make amazing cars back then.
Ребят, посмотрите на этого красавца. Да. 85-й год. 500 SEL. Красавчик. Сейчас пытаемся запустить его. Не знаю, получится или нет, но в любом случае забираем этого красавца. Это у нас лонговая версия. Вот. Здесь у нас даже есть подушки безопасности уже. Вот так здесь все выглядит. 269 тысяч миль. Ну, скорее всего, одометр не работает. Но машина очень долго стояла. Очень долго стояла. Видите, вот. Красота какая, да? Салон вообще нормальный. Просто надо почистить, все будет. Ну, вот. Люк, все дела. Like every time I come out, I start my Jeep up because it lives out here with my parents. Yeah. Looks like every time I come out, I'm like, did I start this up? I got an Intimidator battery for my Tacoma, and I'm on 5 years now. That's good. And it was maybe $50-$75 more than like the regular ones. I mean, if you get the gel cell ones, you know, the Optima or the fucking there's another brand out there. The Optima are pretty nice, but they're. Nothing? No, nothing. Is it really that dead, huh? No. Nothing, yeah. Might be this ground. Might be. Let's try to move back to that other terminal. No. Nothing, right? Yeah. Oh, something happened. Yeah. Okay. Let's try. Hold on. Let's cycle the key a couple times. I don't hear the pump. Do you hear the pump? How much fuel do we have? Do we have any fuel at all? It's not reading any. Yeah. Yeah. I don't know if you want to even put that. I mean, just, we should try to like crank it at least. Yeah. Is it good in here at that point? All right. Go for it. Oh, yeah, it's doing something. I don't want to do too much because if there's gunk in there and stuff, yeah. It's not. Okay, it sounds good. Sounds like a plan? How far are you going with it? Laughlin? Oh, shit. Yeah. No, that's not bad. Yeah, it's gross. That's not bad at all. Итак, друзья, какие, значит, планы? Забрали мы этот 126-й, вот сейчас просто мы ждем эвакуатора, потому что мы, к сожалению, не могли его запустить, потому что батарея там, ну, вообще, она ей там больше 10 лет, вот, и даже прикурить-то, ну, не получилось, в общем, поэтому, ну, ждем этот эвакуатор сейчас, вот, поставим его на эвакуатор и поедем домой, вот, и сегодня, возможно, вечером нам удастся его запустить, вот, поэтому я очень доволен, спасли жизнь еще одному красавцу, вот, замечательная легенда, 126-й, синий цвет, это вообще очень редкость, вот. И, значит, ну, естественно, краска немножко не очень, потому что, ну, к сожалению, машина стояла на солнце очень долго, и здесь все выгорает, потому что здесь жарко, очень пустыня, вот, все дела. Но неважно, главное, что машина сейчас спасена, все супер, все отлично. Надеюсь, что сегодня мы его запустим. Итак, ребята, вот еще некоторые машинки продаются, вот, они уже здесь очень долго стоят. Вот этот пикап также, там Бьюик тоже продается. Очень давно они были зарегистрированы. Вот этот пикап, например, здесь, наверное, стоит уже с 2003 года. Вот, то есть номера, это все очень было когда-то давным-давно. Вот. Ну, пока что мы берем этот Мерс. Красавчик. Ждем, до сих пор ждем мы этого эвакуатора, потому что еще, наверное, через час он приедет. Вот. Так вот, жарище сегодня вообще 40 градусов Цельсиуса, по-моему, сейчас. Так, ребята, вот даже у нас есть
Мануал этого автомобиля также вот оригинальный, как видите. Просто круто. И также у нас есть, значит, книжечка вот по сервисам всем. 91 год, 87, все дела. Которые именно вот эти книжки принадлежат для этого автомобиля. Багажник тоже чуть-чуть почистить надо, но здесь все есть. Ключи даже оригинальные есть, смотрите, видите? Какие-то запчасти. Также у нас запаска вон есть. Красивая, вот. И домкрат. Просто круто, очень красивый автомобиль. So we bought a SUV, mm-hmm. you know, something he could get in and out. Yeah, so you're technically a second owner of this car. Yeah, I think so. Yeah, I think so. Pretty awesome. So. But it drives nice. Yeah. Yeah, hopefully tonight, after we get it home, we will start it. Yeah, and get all the dirt out of it. Yeah. Blow the dirt. Yeah. Look at them. Woo! Don't be scared, buddy. That's cute. Ну вот, ребята, нам владелец машинку выкатил. Сейчас мы еще до сих пор ждем эвакуатора. Еще где-то через 30 минут он подъедет, вот. И загрузим машинку и поедем домой. Вот. По истории, что не рассказывает машина, они машину купили в 1999 году с пробегом 200, по-моему, 20 тысяч, а сейчас на нем 260 тысяч чем-то. То есть они совсем немного ездили на этой машине, она была потом запаркована из-за того, что что-то там, по-моему, он это, или троил, или что, я не знаю. Вот, то есть, и машинка так вот 10 лет простояла просто. Так что вот такая вот история небольшая, ребят, вот. А так машинка вообще классная, вот. То есть владелец будет ее восстанавливать, опять же, вот у него... Много есть, ну, где-то еще 3-4 Мерседеса у него есть, поэтому он их любит тоже восстанавливать, вот, поэтому большой ему респект. Красавец, вот, видите, крабы, диски, вот, крабы, это оригинальные. Машина реально в хорошем состоянии, ну, конечно, просто выгорела краска, но так, вообще, красивенькая машинка. Вообще просто, вот. Красавец. Этот диск передний как будто вообще новый какой-то, да? Просто что-то. Вот и огромнейшая задняя дверь, вот, как видите. Задняя дверь намного длиннее передней. Это значит, что это лонговая версия. Красавчик. Такие раньше машины классные делали. Ребят, хотел поблагодарить вас за то, что смотрите видео и делитесь с друзьями и своей семьей моими видео. Это очень приятно, это очень помогает. Спасибо за вашу поддержку. Вот, так что надеюсь, что и вы тоже вместе со мной спасаете эти легенды. Yeah. All right, guys. Good luck. Yes, you too. Nice meeting you, sir. You Take too, care. Man. Thank Can you. Can still contact you about that Toyota? You have my daughter's number. Yeah, I got on Facebook. So. I mean, make my. There she is. Classic Mercedes, sir. Yep. You could just buy it or something? Yeah. Yeah. Where we're taking this at? Laughlin somewhere? Yeah, Laughlin. I think I got the address, but I'll double check it. Okay.
Итак, ребята, мы уже поставили машину на эвакуатор. И сейчас мы движемся в сторону моего друга, ну, то есть в сторону дома моего друга. И потом, после этого мы, значит, этот эвакуатор должен приехать будет, вот, выгрузит автомобиль, и тогда мы уже будем заниматься, наверное, им, наверное, помоем его, попробуем запустить, вот. Наверное, надо будет поехать на заправку, еще взять немного бензина, вот, поэтому посмотрим, как там что будет. У него и лодка там своя, все дела, разные запчасти, вот. Он также строит этот пикап, вот. Он здесь, сюда, в этот пикап будет ставить 617 турбо двигатель, вот. Дальше здесь у него кресло, он тоже будет ставить свою там одну из, в одну из машин, вот. То есть у него там есть много 123-х, вот. Так что он тоже восстанавливает их, вот, ремонтирует, все делает, разными проектами занимается, вот. Как вы видите, вот этот 617-й турбо, вот, движок. То есть он тоже тут занимается всем чем. Вот, и сейчас мы пойдем будем заниматься замечательной легендой, вот, вон она.